ГСП онлайн. Городские новости сейчас. Среда, 17:30, городской дворец культуры, общественное слушание по планам развития Ухты. Специально для этого к нам приехал исполняющий обязанности главы региона Сергей Гапликов. В зале нет свободных мест. А все потому, что с Рио приехала целая делегация из министров и депутатов Госсовета. Все они, как и собравшиеся ухтинцы, пришли послушать новый план, как Ухту развивать надо. Первым выступает новый мэр нашего города Магомед Османов. В его планах ремонт дорог, улучшение сферы ЖКХ и активное сотрудничество с градообразующими предприятиями. И если в последнее время мы то и дело слышали с высоких трибун, что все как-то не очень, и бюджет дырявый, и кризис душит, то тут были озвучены и хорошие новости. Стало быть, развиваться действительно есть куда. Прежде всего, привлечение инвестиций. Объем инвестиций в экономику муниципального образования в первом полугодии 2016 года увеличился почти в 2 раза по сравнению с аналогичным периодом прошлого года. За эту стратегию проголосовало большинство, но не всем этот план оказался по душе. Один из ухтинцев категорично заявил: все бы хорошо, но городом уже давно управляют не молодые менеджеры. Пора обновлять кадровый состав, включать в работу молодежь. Кадровый вопрос подняли и после доклада ректора УГТУ Николая Цхадая по социальной политике. Он рассказал о том, что в 2019 году откроется новая школа на 900 детей в 6-м микрорайоне. И детский парк с центром творчества имени Корчевского все же возродят. А еще у УГТУ появится новое общежитие для молодых специалистов. Это тоже радует. А куда селить остальных? Например, медиков. В нашем городе Ухта очень тяжелая ситуация с кадрами здравоохранения, особенно в участковой службе, а также скорой помощи. Предлагаю включить программу реализации для города Ухты строительство жилья для медицинских работников. Говорили о малом и среднем бизнесе. У нас, к слову, таких предприятий 3500. Все вместе за последний год они заработали 16 миллиардов. 30% бюджета города – их выливание. Но проблем от этого не меньше. У нас предложение включить в программу развития увеличение количества точек реализации товаров местных сельхозпроизводителей. Именно товаров, произведенных собственными руками. Я считаю, что это необходимо, если мы собираемся поднимать предпринимательство, как следует заняться этим, без этого мы никуда. Высказать свои предложения удалось далеко не всем. Жесткий регламент слушаний ухтинцам нарушить не дали. Последними к микрофону пробились юные студентки УГТУ. Первокурсницы предложили создать в городе доступную среду для инвалидов в парках, уделить внимание развитию детей и приобщить к спорту взрослых. За инициативу девочек похвалили и попросили ректора наставить им 5 в ближайшую сессию. Получат ли желаемого остальные ухтинцы, остается только догадываться.